Собака Динго дубль 3. Не могу хлопнуть. Не плачь, подойди, прислони щекой, встань туфлями на ботинки. Теперь я уйду, но вернусь щенком дикой собаки Динго. Не самым задиристым из шести, но самым смешным и нежным. Уже улыбаешься, пошутил обычным щенком, конечно. Весной ты пойдешь на озера петь, но так, чтоб никто не слышал. А он вдруг появится на тропе, такой же смешной и рыжий. Начнет сокрушаться твоя родня, что дикие звери воют. А ты назови его, как меня, как знали мы только двое. Я буду проситься к тебе на грудь, чтоб быть наравне с тобою. А если полюбишь кого-нибудь, я стану любить обоих. Гоните из комнаты каждый раз, швыряйте в меня подушкой. А если избранник тебя предаст, не буду великодушен. Как я накажу его, укушу, я думаю, ты не против. Теперь я уйду, как придворный шут, на самой высокой ноте. Смеешься, я счастлив, но я боюсь, кто сможет смешно и дико любить тебя, девочка, как свою, как я и собака Динго. Как я и собака Динго.